Від водоспаду, від мандрівки, і від чарівної подорожі переносимося до не менш чарівного, до літератури і до творчості. У цьому нам допоможе Вероніка Петрик, представниця організації творчого об'єднання Вермут. І сьогодні хочу, аби ти поділилася найновішим проєктом. тобто. Арт-проект Live Movie, вы сдаете, запущенный буквально на счет данного, до месяцев он протекает. Да, он существует уже 4 месяца на данный момент. И мы успели за это время отснять наши юбилейные 10 выпусков. То есть изначально у нас в Запорожье существуют две проблемы. Первое ⁇ это как популяризировать творчество представителей запорожских поэтов, музыкантов и так далее, прозаиков. А вторая проблема — как сделать это наиболее эффективно? Мы долгое время думали, как же нам расширить наши горизонты и от молодежи, которой мы, в принципе, занимаемся больше всего, перейти и к более взрослым поколениям поэтов и музыкантов, чтобы можно было показать наше творческое Запорожье как во всей красе и во всем объеме, того, сколько талантов у нас существует в нашем городе. Поэтому мы решили создать что-то вроде аматорской программы, сделали пробный выпуск, и у нас все сложилось. И самое сложное было – это не потеряться за первые же два месяца и не забросить эту идею, так как все абсолютно, включая этот проект и все наши остальные, мы делаем своими силами. Я, кстати, вот. часто бываю на энтузиазме. Да, на полнейшем энтузиазме и в нашем проекте уже поучаствовала, наверное, самое лучшее поколение, которое есть в нашем Запорожье на данный момент из новых представителей. Это и Елена Альшанская с ее лирикой, весьма романтичной, и Никита Трибушетов с его мистическим уклоном. То есть абсолютно разные жанры по написанию стихов. И среди музыкантов также очень порадовало то, что откликнулись люди, которые и записывают Миксы, как э, человек с таким псевдонимом, как э, Артем Жмурский. Э, Денис Домовский, я знаю. Денис Садомовский тоже поучаствовал, записывал у нас и стих, и скоро будет запись из его песней, чему мы очень рады. А, и Дмитрий Коваленко, который также является участником... Ну, просто множество груп, таких як Endless Times, бивши учасник многих колективів як Satin. Очень жаль, що они распались. Взяти участь можна тільки тим, хто хоче продемонструвати власну творчість, правильно? Конечно. Тобто залишити суть в чому? Залишаєш заявку, да. реєструєшся. На данный момент просто оставляете заявку в нашем творческом объединении в социальных сетях, то есть ВКонтакте. Все очень просто. В ближайшее время у нас появится сайт, где уже можно будет зарегистрироваться и тоже оставить там свою заявку. И мы отбираем людей и проводим запись, то есть договариваемся о времени встречи и сделаем выпуск, в котором мы записываем наживо, как люди читают стихи, исполняют музыку, также добавляем туда в описание все ссылки на них, и телефоны, контакты, и любую возможность с ними связаться, если кто-то их заметит, и кому-то будет интересно провести с ними мероприятие. То есть не расчаровались и не, не планируете это закидать, а наоборот, только продолжать, развивать? Конечно, развивати. только продолжать, потому что старт вышел удачным, чему мы очень рады. Ну, активно долучаются музыканты и поэты до этого проекта? Сейчас у нас в заявках еще 20 человек. Мы не успеваем все снимать. Олеся Лапикова, которая, собственно, и занимается съемкой, я являюсь больше основателем проекта и договариваюсь непосредственно с людьми. То есть происходит общение, я говорю, как это должно выглядеть. А съемкой и монтажом занимается уже Олеся. Мы просто не успеваем все это делать. Олеся сидит, просто скипает снятого материала и просто не знает, как это все уместить в одни руки. Ну, ты же, кажется, тоже пишешь. Записала властное видео? Пока еще нет. Пока я и мой гитарист откладываем нашу запись до того момента, когда я издам свой аудиосборник. А все одно мы это в планах ну, показать Конечно. на властному прикладе, в принципе. Ну, пока нам более приоритетные представители более младшего поколения и более старшего поколения. То есть, гадаешь, этот проект, он действительно допоможе выйти на якийсь новый уровень и поэзии запорезькой, и музыки? Безусловно, потому что некоторых из наших участников начали приглашать на выступления другие организаторы. То есть, помимо того, что я сама являюсь организатором и провожу ряд мероприятий, очень радует, когда моих ребят, которые согласились поучаствовать, приглашают другие организаторы, это греет душу. То есть ты уже чувствуешь какую-то власну гордость, они тебе как будто дети да. какой-то мира, так? Да, есть те, которые, конечно, пробиваются своими силами, а есть те, кто абсолютно новый и только пришли на нашу творческую тусовку, скажем так, и очень хотели бы как-нибудь показать себя с лучшей стороны. А вот помните, среди участников какое-то хвилювание, что вот, то якое... Э, какие-то сомнения, в бывает да. творчестве. <рес> Бывают такие, такие случаи, когда люди просто смущались, когда перед ними уже ставишь штатив, начинаешь им объяснять, что, как, и они так серьезно это все воспринимают. Это очень забавные моменты. Есть те, кто уже намного более спокойно относится к подобным вещам и привыкли к вниманию. Но, опять же, это должна быть какая-то уверенность. Показать собственную творчество в любом случае сложно и сложно. Да, конечно. До того А уж тим більше слушать мнения и отзывы, і знать, що це буде распространяться по соціальним сетям, і очень многие могут тебе оценить. Крім арт-проекту Лайв Мовою, творче об'єднання «Вермут» займається ще купою речей, я знаю. Мені от дуже цікавий проєкт Живі листи да. тобто, давно ви його започаткували і чому взагалі вирішили? Живі листи вирішили почати, тому що. Что... Хотим возобновить эту традицию письма от руки. И так как мы с, также с моим соорганизатором Олесей часто сами переписываемся с представителями из других стран даже, и эти переписки затягиваются на 6 лет, 5 лет, то мы решили, почему бы не распространить такое хорошее занятие по всей Украине. И за первые же два дня мы охватили 6 городов. Мне кажется, mm -hmm. заявок так много, что вы снова не встигаете всем ответить. Здесь мы стараемся работать более активно. А кто этим занимается? Кто-то один или много людей на этом работают? У на а нас поведения. есть небольшая команда на данный момент из пяти человек. То есть я глава организации, а мой соорганизатор Олеся, а Дмитрий Коваленко, который делает нам афиши, а Фалалеев Виталий, наш звукач чему мы очень гордимся, потому что мало в каком объединении есть свой звукач. И Александр Шуренберг, который помогает нам писать видео. То есть, а насколько активно люди до этому долучаются? Мне особисто дуже близька, дуже близький этот момент живого спілкування. Справді отримати листа, в сучасному світі це це дуже трепетне таке відчуття. Ось,

Есть еще наши три проекта. Это литературная оригами, которую мы проводим по посезонно. То есть каждый сезон мы делаем литературную сушку. Мы развешиваем стихи на арт-пространстве, которое выбираем для этих целей. То есть это природник. Формат литературника, когда ты читаешь вживую на природе. А второй наш арт-проект — это «Послушайте», где мы читаем в рупор на площадях на площади Маяковского. В связи с плохой погодой и сильным холодом на зимнее время мы его прекращаем, но к весне, вот с мая месяца, мы опять его восстанавливаем. А также в тайм-кафе «Радуга» мы проводим две серии мероприятий. Это сольники различным музыкантам ежемесячно и также вечера на двоих. Это акция в поддержку молодых исполнителей, где в формате дуэтов музыкант-поэт, поэт-прозаик или два музыканта у нас выступают различные ребята. И вот наша новая гордость в том заключается, что сейчас к нам приезжают люди из других городов. Например, на эту же Пасху 12 числа в Тайм-кафе «Радуга» к нам приезжает из Киева Сергей Могиль, который выступит вместе с Денисом Адамовским. Гости из других мест, я зрозуміла, едут активно, но насколько сами запорожцы активно отгукаются на такие проекты? Потому что, зазвичай, разрушить какое-то литературное средство, его очень сложно. Позитивно. Это только кажется, что это очень сложно, сложности только вот в нас в самих, когда мы в чем-то не уверены. Но как только человеку даешь какой-то отклик, оцениваешь позитивное его творчество, приглашаешь куда-нибудь, это становится сразу людям очень близко, и они стараются выложиться вот на полный максимум. Это выходит таким чином абсолютно неформально, как-то объединяются люди, правда, и стає, как да. литературная родина, или происходит да. так? Вот с другими организаторами мы вполне в дружеских отношениях и часто приходим на литературники друг друга. То есть из самых дружественных коллективов я бы назвала творческое объединение «Антресоль», а литературная среда с Леной и совсем молодое, вот 4 апреля буквально презентовались ребята «Большие умницы», Никита Требушетов и Борис Берштадский с их объединением «Скупая пуля». Это мужская лирика, чего у нас в Запорожье очень мало по сравнению с женской. А із з запорізькими закладами співпрацюєте, наскільки вони активно допомагають у проведенні таких заходів? Розуміється, чаще всього проводили в арт галерії Ленін, раніше в арт артмастерської хліб, зараз регулярно співпрацюємо з Таймкафе Радуга і періодично з обласним центром молодіжі. Щось в планах є таке, що от можна привідкрити якусь завісу, якусь таємницю чогось, якогось нового проєкту. Есть один проект, но пока мы будем его утаивать, так как он только на стадии разработки, но скажем, что будет очень много музыки и очень много прозы. Таємнича Вероніка Петрик сьогодні поділилася з нами арт-проектами і просто творчими проектами торгового творчого об'єднання Вермут. Ось сподіваємося, вас зацікавили і живі листи, і ви так само можливо знайдете в собі сили для творчості і для якогось самопізнання, самовисловлення. А поки залишайтеся разом із нами, мандруємо далі і дивимося наступну рубрику.